Я понимаю одно. Кто действует, у того трудности прямо сыпятся на него сверху. Без этого не бывает. Я родилась в городе Челябинске. Конечно, были какие-то моменты, когда хотелось уехать, когда я была молодой. Но сейчас я понимаю, что красивые улицы, прекрасные дома и, самое главное, чудесные люди, которые меня окружают. Но что еще самое важное, мама, которая меня воспитывала, она была такая красивая. И когда мама уходила на работу, я с самого детства играла в Золушку, надевала эту шубу. Я помню, как она была по полу. И эти туфельки с меня спадали, и я была Золушкой и всегда мечтала быть принцессой. Но поскольку мы жили вдвоем с мамой, то, к сожалению, до принцессы было очень далеко. И в подростковом возрасте добавились такие проблемы серьезные. У меня стало сильное акне и очень сильно болела кожа. И вот однажды в пионерском лагере одна из женщин мне сказала: «Деточка, а вы вообще за собой смотрите?» Она говорит: «Вот найдите косметику Mary Kay, вам точно поможет». Я это запомнила. Ну а где же ее найти? Я работала на тот момент в музыкальной школе и очень любила музыку, и ко мне приходили дети, и мне все время хотелось им что-то рассказать такое необыкновенное. И тогда я стала пользоваться библиотекой, в которой совершенно необыкновенные были фолианты по искусству. И это была такая тихая-тихая мечта, которая вообще никогда не могла исполниться. Но вот эта мечта была, и я всю музыку переводила на краски, а краски переводила на музыку и пыталась детям это все рассказать. К тому времени я уже была замужем. Было 2 детей у нас. И мы жили очень скромно, потому что муж тоже учитель музыки. И мы буквально считали копейки. И вот в тот момент я подрабатывала мытьем полов в солярии. И после того, как я закончила работу и собиралась уходить, мой взгляд упал на журнал «Космополитен». Я думаю: боже мой, сейчас я его посмотрю, журнал. Открываю, а там написано: компания Mary Kay и фотография. Красивая женщина в деловом костюме, а сзади стоят мужчины в темных очках, ослепленные ее красотой. И написано не только Mary Kay, но написано: если вы хотите с нами сотрудничать, позвоните, номер телефона. Первые шаги были очень странными. Я получаю стартовый набор, еду в парикмахерскую, делаю прическу, макияж, надеваю мой единственный тогда самый лучший костюм и приезжаю на мастер-класс, получаю заказ, отправляю заказ в Москву, и мне приходит заказ коробка. Я ее встречаю, эту коробку, что-то она легкая какая-то, подозрительно. Привожу ее домой, а там бумажки лежат, напечатанные на английском языке, все позиции, какие я заказала. И в конце стоит печать: «Извините, продукции на складе нет». И я поехала туда, собрались все женщины, и я говорю: «Здравствуйте, я привезла вам заказ». Достаю вот эти бумаги и говорю: «Вот видите, вот ваша помада, вот ваша тушь, вот ваш крем, видите?» И открываю печать. Я говорю: «Вот смотрите, продукции Mary Kay на всех не хватает». И видно, я такая была напуганная и такая искренняя, что хозяйка класса, то есть главная женщина, которая меня приглашала и которая это организовывала все, мне говорит: «Не волнуйтесь, Люда, не волнуйтесь, а когда придет?» Я говорю: «Следующий самолет из Америки прилетит на днях». Я начала сотрудничество с компанией Mary Kay в декабре 1994 года. И однажды приезжаю на обучение в Москву, и там говорят: для того, чтобы вы были успешны, вам нужно открыть 5 регионов. Сергей говорит, мой муж: «Так, тебе нужно поехать в Казахстан». Я говорю: «Куда поехать?» И он буквально положили карту на стол, и муж вот так пальцем тудук. И это оказалось Караганда. Я приехала в Караганду вместе с подругой из Москвы, она прилетела из Москвы, и у нас так все удачно получилось. Мы зарегистрировали сразу около 40 консультантов-новичков. Вдохновленные, мы поехали дальше, приехали, тогда называлась Акмола, в Астану, приехали туда, и потом настолько успешно начали, что у нас появились бизнес-группы, и все было чудесно. И здесь в 2000 году
собирает нас Тара Юстас, президент России, и говорит: ну что, мы готовимся открыть Казахстан. Кто готов? Я, говорю. Ну, у меня уже немножко было консультантов в Казахстане. И вот это было необыкновенное событие, как открывался Казахстан. Когда я нашла компанию Mary Kay и начала сотрудничать, то мама считала, что эта работа недостойна высшего образования, и она очень не подходит женщине, потому что, вот я должна работать учителем. И прошло какое-то время, около 10 лет, и в 2007 году был саммит национальных директоров на корабле. И к этому моменту у меня уже был iPad, телефон и все такие вещи, о которых мама уже в глубоком возрасте ничего не знала и ничего у нее не было. Она не пользовалась этим. И вот я приезжаю к маме домой с iPad'ом и рассказываю о том, показываю фотографии по поводу того, как прошло наше путешествие национальных директоров по Средиземному морю. Я маме показываю, рассказываю все это, вдохновляюсь. Мама видит красивые картинки и вдруг мне говорит: Люда, а как ты поняла, что в компании Mary Kay ты можешь достичь таких высот? Какая дочка ты молодец! А ведь я так в тебя не верила. Я считала, что эта работа гораздо хуже, чем работа учителя музыкальной школы. Ведь у тебя высшее музыкальное образование. И вы знаете, вот это признание мамы тому, что я достигла так много в жизни, как мама считала, было самым-самым дорогим признанием, самым лучшим моментом. А сейчас я просто хочу сказать спасибо Mary Kay, спасибо каждому консультанту, каждому директору, каждому сотруднику, каждому национальному директору, кто был в эти годы со мной рядом за такую прекрасную жизнь. Спасибо большое. На одном из первых семинаров компании Mary Kay я услышала выражение, которое меня заставило удивиться, и, честно говоря, я его не поняла. Женщина раскрывается с Mary Kay, как бутон розы. И действительно, если говорить про меня, то я пришла в Mary Kay с очень глубокими комплексами. И отчасти я пришла в компанию Mary Kay и начала свое сотрудничество, потому что хотела поправить кожу лица. А отчасти, когда я увидела в рекламе уверенную женщину и мужчин за ее спиной в темных очках, ослепленные ее красотой, у меня появилась мечта: а что, если я тоже буду такой, и мой муж всегда будет рядом со мной? И вы знаете, вот сейчас, спустя 29-й год моего сотрудничества с Mary Kay, сказка стала явью. И вот эта фраза «женщина с Mary Kay распускается, как бутон розы». Я ее на себе увидела, прочувствовала, прожила, изменилась. И вот по прошествии этих лет я делюсь знаниями того, как относиться к себе, как понимать себя, как ощущать себя и как относиться к своим близким, в первую очередь к своему супругу, к своим детям, к своим родителям. Передаю своим консультантам, директорам. И они видят вот это все общение, восхищаются собой, своими детьми, своими родителями. И у них жизнь обретает совсем другой смысл. И вот эта философия компании Mary Kay, я ее так прочувствовала, научила этому свою дочь и своего сына. И, конечно, передаю консультантам и директорам, которые рядом со мной. Дети уже работают, они самостоятельные и практически проехали весь мир. Внуки подрастают, и у них есть свое направление, и они хотят заниматься своим любимым делом. Они расцветают сейчас, как вот эти прекрасные цветы, и вся наша семья собирается в чудесный букет. И
Что объединяет нашу семью? Это тяга к путешествиям. Очень хочется посмотреть мир или очень хочется вернуть в ту точку земного шара, где уже был. И вы знаете, пожалуй, именно вот это ощущение, что ты можешь дать, ощущение, что ты приносишь радость, ощущение, когда горят глаза у твоих детей, у твоих внуков, это очень-очень дорого стоит. И я хочу сказать вам, передать вам слова Мэри Кей Эш о том, что вы это сможете.